Счастливое детство. Друзья, я бы тоже такой срач хотел устроить. В детстве. У меня была бы масса позитивных эмоций от этого. Да, да. Друзья, когда вы уже уедете в свои любящие семьи? Очень классные собаки. Очень классные собаки. Очень, очень хорошие, да. Очень хорошие. И вот такое вот чудо тоже. Ну, Чупа, ты не уезжаешь, ты уже здесь поселилась. А вот этих вот друзей надо бы куда-нибудь пристроить. Хорошие руки. Сколько им тут можно сидеть?